Самое лучшее в жизни время – это было студенческое. Будни проходили в сплошном изучении науки. Грызли ее вовсю. В Киеве учился в Академии МВД? Да, интересно, хорошо. Конечно, сумую. Ну, я к сумму. Не сумую, но э, задую. Я не думаю, что сейчас вот, э, студенты отдыхают так, как мы раньше. Сейчас только вошли сразу, раз-раз, телефоны там, поэтому... А мы учили, зубрили, вот, э, шпаргалки писали. И на коленках, yeah. и, и гармошки эти, вообще это было весело. весело. Мы учились, были на практике, ездили в колхоз, сейчас этого не Оце, там, а там весело было. І якщо дорослі люди за своєю студентською молодістю сумують, самим же студентам нудьгувати ніколи. Навчаємося, скоро до сесії готуємося, ну і стараємося якось відпочити. Але так як зараз в такий стан в країні, то відпочити, звісно. Ну, ви розумієте, може, як кажуть, можна на клуб сходити, на настрій зовсім не той. Буває, все. І списуємо, і не списуємо, і самі пишемо. Все добре, 5 балів, 4. Вночаюся я доволі так. отличником, можно так сказать. Ну, учиться в среднем, это тяжело, было легко. У меня экзамены чисто только через неделю, поэтому еще, еще можно погулять. Ну, самое главное, что у нас в буднях, это, конечно, сходить в столовку, побачиться, пообщаться. Ну, а так, ну, что, пару сходили, лекции посидели, да и все. Пишем, стараемся, ну, списываем по чуть-чуть. Так что все нормально.